Ну вот, во-первых, хочется сказать здравствуйте всем нашим вчерашним недоброжелателям, которые такую панику подняли в школе, совершенно бессмысленную. Я бабушка девочки 1 класса А. Мама у нее работает, и я вынуждена сама заниматься пока ребенком. Вот 7 лет мой ребенок был дома, присмотрен. Я знала, что она у меня на глазах, что с ней ничего не случится. Теперь я отправила ребенка в 1 класс. Во-первых, это сразу для ребенка стресс. И как? Как можно без охраны? Я вот этого вообще не понимаю. Маленькие детки, они стоят, охрана всегда на дверях, всегда подскажут, всегда проведут, всегда смотрят за порядком. Сколько раз прохожу в школу, старшие ученики, на них кто-то, как грубо скажу, наезжает. И начинаются разговоры такие по понятиям. Тут же зайдешь, скажешь, ах, там что-то, улан, там непорядок. Они тут же пошли и пресекли это дело. То деньги выпрашивают у поменьше ребятишек, опять вмешивают. Лично я сколько раз подхожу, говорю, улан, там что-то не в порядке. Эти мальчишки там что-то так. То задерутся. Я считаю, это вообще бесполезно поднимать этот разговор, что не нужна охрана. Во-первых, мы предложили сами собирать на охрану. Причем здесь школа. Я хочу, чтобы мой ребенок был защищен. Как-то защищен тут. Теперь хочу сказать за наш туалет. Ну, мне интересно, кто бы из вот даже тех же вчерашних журналистов пошел там убирать? Будет там туда, пойдет кто-нибудь убирать? А 20 сомов, извините, в месяц, это не такие великие деньги. Мамы, папы пусть бутылку пива не выпьют и маникюр лишний раз не сделают. Это все добровольно было. Мы собрался родительский комитет, я председатель родительского комитета, мы обговорили, обсудили все это, как правильно. У всех же маленькие дети, первый раз они от родителей ушли в школу. Мы сами приняли такое решение. Причем здесь мы даже собираемся отдельно. Ни классный руководитель не знает, что мы в своей группе родительского комитета решаем, ни тем более директор. Никто этого не доносит. И я очень надеюсь, что кто вот это поднял, им должно быть стыдно, они должны подумать, что они сделали. Они сделали вред нашим детям. Здравствуйте. Мы родители учащихся детей в эколого-экономической школе-лицей города Шапоков. Хотели бы выразить свое недовольство тем, что некоторые родители выступают против охраны. Знаете, если посмотреть во всех ведомствах, во всех министерствах, где работают взрослые люди, которые сами за себя могут постоять, у них у всех есть охрана. А здесь учатся тысячи несовершеннолетних детей, которые предоставлены сами себе, получается, если без охраны. И так как министерство не выделяет на это средства, мы, родители, решили сами собирать деньги и оплачивать охрану своим детям. Потому что сейчас терроризм растет, бандитизм, особенно участились преступления среди несовершеннолетних, и мы хотим защитить своих детей. При этом мы не нарушаем правила Министерства образования о том, что родительская общественность имеет полное право поддерживать финансово школу на добровольных началах. При этом ни учитель, ни директор, никто этих денег даже не касается. Это собираем мы, родительский комитет, и мы сами относим все это куда нужно, чтобы выплачивать за охрану. Ученица 2 класса, то есть идет разговор о сборах денег на охрану. В данный момент на охрану государство деньги не выделяет. Эти все деньги добровольно даются, то есть никого не принуждают. Кто хочет за безопасность детей, вернее, да, 60 сомов, я думаю, это ничего в месяц. То есть мы видим, что охрана не пускает никого из посторонних в школу без разрешения учителя. Пускают только родителей. Тем самым мы спокойны за своих детей. И, опять же, никого не принуждают. У кого нет возможности оплачивать за охрану, ему никто ничего не говорит. То есть, у кого есть возможность, тот сдает. Большинство за охрану. За техничку, техперсонал. Техперсонал тоже 20 сом в месяц. Опять же, мыть за первоклассниками, за нуляшками, да, нулевой класс называется. Они это не смогут сделать. Убирать в туалете, то есть тоже никто из родителей не захочет.
Это 100%. Поэтому 20 сомов, я считаю, это, можно сказать, ни о чем. Даже мало. Еще и Да, мало, это да, не то вообще ни о чем. И за безопасность своих детей 60 сомов, то есть большинство готовы платить родители. У кого нет возможности, да, все понимаем, что не у всех есть возможность оплатить, у кого там многодетные семьи. То есть никто никого не заставляет. Все это добровольно. Мы не сдаем это учителям, ни директору, ни кому-то. То есть забирает у нас родительский комитет. Саламатсыздарбы, мен дагы ошол мектепте кызым окуйт, иншаллах эми балдарым да келет кичинекей болсо да. Эми ушул маселе көтөрүлүп атат экен, бул охрананы жана коопсуздук, жана медицина боюнча, тазалоо иштери боюнча. Бул деген ар ким өзүнүн үйүндү тазалайт да, мисалы үчүн, ар ким өзүнүн үйүн коргойт. Ошондой эле бул чоң мектеп, бул чоң имарат. Бул деген мамлекет жетишпейт да, бар жокко жетиш үчүн. Ошого бул жерде бизде ата-энелер комитети түзүлгөн. Эң чоң мектепте бул комитеттер каралат. Бул жерде ошо комитет, ата-энелер комитети аркылуу биз чогулуп сүйлөшүп, мугалимдердин кеңешеси жок, эч кайсы класс жетекчи, администрация кошулбайт бул жерге. Биз өзүбүз сүйлөшүп, анан жылына ушул коопсуздукту карап бергенге, ошонун маянасын бөлүп, анан ошондой бир аз гана бир болбогон 20 сом, 60 сом деген акчаны бөлүп беребиз айына. Бул бир жылына 600 сом, бул эмне? Эч нерсе. Азыр бир пут кийим келбейт бир балага 600гө. Ошого түшүнүп кетсин деген бир түшүнүктөрдү айтайлы деп биз ушул бир чогулууну бир мектебибиздин андай бир жаман ата-энелердин ойлоруну биз тек кетирели деп атабыз да. Себеби биз балдарыбыз үчүн бул жерде аракет кылабыз да, биз балдарыбыздын келечегин түзөбүз. Ошого биз бир аз болсо дагы бул мектепке жардам берели деген оюбузда ушундай бир чогулуп айтып аткан жерибиз да. Анан түшүнсөңүздөр, сиздер мындай ойлосоңуздар болот мына, бизде бул мектепте 3төн ашык балага бул жерде бир льгота каралган да. Льгота дегенде, мисалы ушул 600дү бир жылына бөлгөндө бул 3 баласы бар ата-энелер анын 50%-ын гана төлөйт да. Бир балага төлөйт, калган 2 баласына 50%-тан төлөйт. Ошондо бир үй бүлөдөн 1000 сом кетет да. Элестетиңиздер, эсептепкен. 1000 эле сом бир жылга берет. Бул баласынын коопсуздугу каралат. Кандай коопсуздук? Бул жерде охрана деген частный да. Бул мамлекеттик эмес, бул менчик. А менчиктер азыр билесиздер, бир эле бир курска барып окуганга 1000 сом алып атасыңар. Бир эле бир эме тапшырганга бир менчикке ошончо берип атасыз. А бул жерде бир жылына 1000 сом берип, сиздер балаңыздардын коопсуздугун ойлоп таап атасыздар. Ошон үчүн мен ойлойм, бул жерде бир каяктагы мындай ата-энелер бербеген ата-энелер, өмүрү төлөгөн ата-энелердин бир көтөрүлүшү бул туура эмес да. Бул жерде тартип, тарбия кетет. Адам өзүнүн бир тазалыгын ойлоп, бир баласынын коопсуздугун ойлогон адам бул 1000 сом үчүн мындай бир пас иштерге барып, анан бир жамандап, сен андан көрө жамандабастан келип ушул жерден оңдошуң, эмне кылсам жакшы болот, кандай кылганда болот деп мугалимге келип кайрылдың, комитетке кайрылдыңбы, директорго кайрылдыңбы, ушуну кантип оңдосок болот? Жок, сен аны ойлобостон келип жаманаттык кылып, балаң ушул жерден тарбия алып, таалим алып аткан, өзүң бербеген тарбия, таалимди, өзүң бербеген билимди ушундай бир жаманаттык кылганың бул өтө туура эмес да. Бул ата-энелердин өзүнүн тарбия, таалимине кичине маани берип, бир карап коюш керек деп ойлойбуз да. Биз ойлойбуз, бул мектепте анча-мынча балдар каяктардан келип окуп атышат да. Значит, бул жакшы мектеп, өтө күчтүү мектеп болгон үчүн бул жерде баланын санын, окуучунун саны көп да. Себеби бул күчтүү мектеп. Мен ойлойм, бул видео бандай биз кечеги жөндө мындай бир опровержение болуп, алардын сөзүнө эмес, биз мектебибизди коргоо максатында бул видеону тартып, ата-энелер комитети ушундай бир чакырыкка чакырат элек да. Болбогон ата-энелердин сөздөрүнчү. Ошо көңүл бурганыңыздан чоң рахмат. Ойлойм, жеткизе алдым деп. Стал вопрос о том, что в школе совершенно не нужна и бесполезна медсестра. В школе нашей и нашим детям совершенно не нужна служба, которая будет убирать туалеты личные. Вопрос в другом. Когда ваши дети приходят и обращаются за таблеткой, у кого-то болит живот, у кого-то болит голова,
кто-то там упал, коленку повредил. Заклеить пластырем, намазать мазью, оказать элементарную первую медицинскую помощь. Почему это должно ложиться на плечи учителей, на плечи директора? Никто не обязан этого делать. Вы не прибежите с работы, не обработаете ничего. Для этого и содержится школьная медсестра. Школьная медсестра не стоит миллионы в год. Школьная медсестра стоит 20 сомов в месяц. Это копейки. Но почему-то некоторые родители считают, что это огромные деньги и незаслуженно она их получает. Также уличный туалет. Школьного туалета в помещении нет. Уличный туалет дети сами не будут убирать, и никто их не заставляет его убирать. Для этого школа, даже не школа, а по инициативе родителей нанимается человек, техперсонал нанимается, чтобы содержать уличный туалет в чистоте, потому что 1558 детей обучается в нашей школе, и хотя бы раз в день каждый ребенок заходит в школьный туалет. Если там не будет убираться, если там не будет поддерживаться чистота, то есть будут расти какие-то заболевания, элементарные средства гигиены должны быть, соблюдение гигиены должно быть. Это все деньги, это немалые деньги, на это должны, конечно, тратиться. Но благодаря родителям, благодаря помощи родителей, оплаты этих 20 сомов в месяц, мы можем это все содержать. Решается это только родителям. То есть, если родители не согласны, если родители не хотят сдавать, принудительно их никто не заставляет. Почему родители, те, которые не сдают, в принципе, никогда, ни на санслужбы, ни на охрану, ни на медсестру, почему они возмущаются и поднимают вот эти все неприятные разборки, даже не неприятные, они даже неуместные в нашем случае, потому что все, что происходит, все, что мы оплачиваем, решается только родительскими комитетами всей школы. Не я решила, не мама до 3 класса решила, решают все родительские комитеты. И таким образом мы можем содержать школу, помочь школе и содержать школу в чистоте и в порядке, и тем самым мы заботимся о своих детях, не о ком-то мы заботимся.